Что да, взагалі наши клиенты, але погано так. О, какой шикарный хлопец! Здрасте, здрасте. Я из Киева, здрасте. Украина. Российская Федерация, Город Орел, Андрей. Станислав, меня зовут. Какие у вас вопросы к украинцам? Очень приятно. Когда прозреют, конечно. Какие еще может быть? Прозреют украинцы. Ну, конечно, а кто же? Еще? А что должны увидеть украинцы? ну, хотя бы прозреть, что их уничтожают с помощью натовского оружия. Не, нас уничтожают с помощью российского оружия, с помощью натовского мы защищаемся. Я понял. Вот когда они прозреют, тогда, на может, настанет и у них все прекрасно. Смотрите, а кому выгодно, выгоднее, на ваш взгляд, сейчас Америки или России? Америки, которые... Америки, там... конечно. Да, Ничего да. себе. Конечно, Америки. Конечно, конечно. Как может быть а вот. нет? Нет, я, обиду, я, нет. я тоже так считаю, они вообще через океан себе сидят, они столкнули лбом Россию и, и Украину, и столкнулись, и Россия побежала, повелась на провокацию Америки, и в итоге Россия воюет, полмиллиона своих сынов потеряла, а Америка себе там коктейли пьет за океаном, а что ж да Россия не так против. повелась? Сейчас немножко, э, смотрите, можно я отвечу? Да, можно. Вот, немножко почистит э, э, украинскую землю от э, этих самых, от кастрюли головых, и все будет прекрасно. И заживем, все будет. Поймите, это же не первый раз. И поэтому все будет прекрасно. Вы мне ответьте. Э, вот смотрите: американцы вышли с Афгана, uh -huh. да, бросили в Афгане все-все звое. Uh -huh. Не стало дальше, им некуда было дальше девать эту военную технику. Во-вторых, сам этот, даже как его там, не Байден, а этот, Трамп их не орал. Что, блин, НАТО не платит деньги, как по вашему податке. Uh -huh. Вот, не хотит за то, что базы стоят в Европе, никто не хочет деньги платить. Как это все заставить? Естественно, найти. Сначала качнули Грузию, Грузия не пошла, Вот, не, по не пролезла. Значит, начали качать. Украину, ну что ж, теперь. А ну, Грузия, бывает и а так. А Грузия же была в 2008 году. А из-за из, из Афгани... ну, я же, я же А из Афганистана, скачать, а когда американцы вышли? А когда за... с Афганистана вышла Америка, помните? Нет, не помню. Ну, в... и... вроде бы же недавно, нет. Сколько? Как недавно? Года, года, года полтора назад. Как пошло. Байден только у власти. Сколько уже? Два или три? Ну, ну, при Байдене. А, при а при Байдене при, этом, при ком? А вышли они при Трампе. При чем тут при это? При Трампе вышли. Ага. Ну окей. Ну, а что да. а, а а стало с Советским Союзом, когда Советский Союз из Афганистана вышел? Помните? Ничего. Жил прекрасно. Сколько долго жил прекрасно? До того, как развалился? Mm. Ну, наверное, Вроде... лет 20-25. Сыну 25 было. И да, и как раз путь А У я с вам конечно очень живу, интересно. Поэтому... Мне кажется, вы как вы умеете воспринимать. Вы как с пятого измерения. Для вас время и пространство вы можете иначе его воспринимать. У вас вывод. Ну, может быть. В грузинский российско-грузинский конфликт после американского выхода из Афганистана при Трампе. Я вот. не утверждал. А, а было Союз так. Разбался... Почему вы цепляетесь слова? Я же сказал, что американцы вышли и качали сначала. А вообще, первым делом они начинали качать вообще сначала с Киргизии. Не... Сначала они... они там базу организовали в Манасе, а потом, уже, когда там не получилось, Киргизии просто они им только деньги давали, а качаться они ни в какую. И поэтому они перешли на Грузию. С Грузии перешли потом на Украину. Ага. А вы скажите, вот. Подождите, правда, подождите. Что а когда... с какого года, как в каком году, по-вашему, Советский Союз из Афганистана вышел? А, в восемьдесят девятом. Да. А, а распался Советский Союз? Когда? В девяносто третьем. В 93-м? третьем? 93 девяносто третьем. А может, первым? Первым, первым. Подсказывают вам правильно. Так сколько ну, прошло времени между помню. выходом и развалом Советского Союза? Ну, посчитайте, вы молодые, как бы вам ну, вот, до двух лет. Да, ну, давайте еще раз 5 ,5 ,5. вернемся. Америке выгодно. А почему Россия делает то, что выгодно Америке? Почему Россия льет свою кровь для Америки? Почему Россия пошла чистить Украину для Америки, когда Америка отдыхает, а Россия полмиллиона потеряла своих граждан? Почему так? Почему Россия так глупая? Это как То собачка вы на поводке считаете, в России. Что, у Америки? что вы верите Зеленскому? Я так понял, что вы верите Зеленскому, что ваши потеряли всего 30 тысяч, а Украина а Россия потеряла полмиллиона. Не я вам, так, я вам я вам верю. А сколько, по-вашему, Россия потеряла? Не, подсчеты будут после войны, ну, я так понял. Ну, ну примерно потом... на ваш взгляд. Ну, как наши СМИ, я тоже как бы им не верю, ну заявляли там где-то тысячи полторы. Тысячи полторы человек? Да. За, за эту войну в Украине Россия потеряла полторы тысячи человек, да? Ну, ага. да. Ага. А, а пленных сколько уже передано? Получается, пленных не больше, знаю, чем Я, бег... даже, я в, в этот раз... Этаж... В этом, Как вам сказать, я не интересуюсь войной, поймите, мне неинтересна война, почему? Потому что на ней гибнут люди. откуда вот вы это знаете? Для меня про Америку самая вот большая трагедия в мире. Ага. А про Америку, откуда И... все это вы знаете, если вы не интересуетесь? Это я сам просто так мы размышляю. Вы спросили, я мое а, мнение, просто. я сказал вам свое мнение. А может быть, что вы ошибаетесь? Вряд ли. Вряд ли. Почему? Потому что, да, война это всегда был бизнес, всегда. Нет для всех. Так почему Что Россия... для наших, у нас за, за, можно я скажу, у нас за вот эти вот два года, с чем-то два года полномасштабного вот, это, это, самое слово, у нас за вот эти два с лишним года на 5%, на 5 больше стало олигархов. Ну откуда они взялись? Угу. Ну просто так, олигархи же не растут, как грибы. Соответственно, они заработали денег. На чем? соответственно, они заработали денег на поставках оружия, на этих самых, на стройках Мариуполя там, и так далее и тому подобное. То есть, поймите, война это деньги, это заработок. Так вы патриот Украинцы, лидархов? они как бы на кастрюле, они с кастрюли украинцы, понимаете, у них кастрюля сверху. Да, и они да, не да. понимают, Я что, вот только что, снял, что, да. утилизируя натовское оружие, утилизируем натовское, натовское оружие вместе с украинцами. А чтобы пополнить, просто вот смотрите, чтобы пополнить потом вот это количество людей, которые вы сейчас закопали у себя на кладбище, mm -hmm. понимаете, понадобится не 10, не 20, может быть даже больше двух сотен лет. Чтобы хотя бы вас Да, да, без это. проблем. Понимаете? Это Мне для интереснее, вас, Подождите, я понимаю, подождите, что подождите, для... подождите. Мне вот интересен вопрос с Америкой. Равно вы такая, почему а то, Россия, почему как песик на поводке, почему Россия, как песик на поводке, делает то, что выгодно Америке? Давайте это обсудим из вашей я головы, помню. из помню. вашей головы. Давайте. Зачем? Почему Россия что потеряла им? уже, как вы сказали, полторы тысячи человек за интересы Америки? Почему так? Россия, Россия смотрите, два у меня вопроса. Первый: почему Россия делает то, что хочет Америка? И второе: Кому лучше от того, что олигархи заработали? Вы патриот олигархов или вы патриот России? Нет, конечно. Вам от Мариуполя? Нет, я от... патриот? Так вот, вы говорите, что Россия олигархам помогла заработать. Это хорошо или плохо? Вы, вы, я, я понимаю, что для кастрюли головы очень тяжело. Я же сказал, не да, Россия я помогла. Я даже кастрюлю снял, а так, чтобы легче вот воспринимать заработали. его с вашей головы в мою голову. Ой, как же тяжело, господи. Ну почему так тяжело? Ну смотрите, я же сказал, еще, еще раз, еще раз. Россия, Америка столкнула лбами Россию и Украину. Почему Россия делает то, что выгодно Америке? Почему она столкнулась лбами именно так, как хотела Америка? Значит, Америка и Россия управляет. Не понял. Ну вы сказали, что Америка стравила, Я... столкнула лбами Украину и Россию. Почему Россия столкнулась с лбами? Почему она пошла на поводу Америки? Почему она делает то, что хочет Америка? Америка хотела столкнуться что хочет? Я понял. А почему вы решили, что она делает то, что хочет Америка? Ну, вы сказали, что война в Украине это, это задумка Америки, правильно? Естественно. Так почему Россия участвует в задумке Америки? Почему Россия делает то, что задумала Америка? Америка задумала, а воюют россияне. Почему так? Потому что натовская техника приехала на нашу землю. Ну так, натовская техника приехала, чтобы Россия зашла войной в Украину. То есть Россия повелась на то, что придумала Америка, правильно? Еще раз объясняю. Россия, Россия повелась на то, чтобы уничтожить натовскую технику. Да, почему все. она повелась и пошла? Так почему сама Америка не уничтожает? Почему Россия делает... Еще раз давайте. А Война, что, а война в Украине это задумка Америки. Почему Россия делает Я все помню. по задумке Америки? Как послушная Россия просто посмотреть задумки. Никакой... К Америке она вообще так отношения значит война, не имеет. Значит а война... если бы она имела к Америке отношения, она бы тогда поймите, а у ней бы тогда была американская техника, и она бы воевала, американская техника и с той стороны, и с этой стороны, но тогда бы денег не дали вам бы, украинцам. А вы всю жизнь клянчили, вы сначала клянчили перед э, Олимпиадой, помню, клянчили у России деньги, потом клянчите по сей день у всей Европы, у всей, Европы, Я у понял, всей понял, у Америки. Вы так не, это, не, не распыляйтесь, смотрите, так значит задумка войны Я это понял. задумка России все-таки. Или вы решили уже исключиться Нет. из разговора и продолжить то, чем вы там занимаетесь? Так задумка Нет, э, война, это задумка Америки или России? Чья это задумка это война? Война задумка Америки, конечно. Почему Россия участвует в том, что задумала Америка? Почему Россия делает то, что хочет Америка? Тяжело понять, да? Ну, я про раз две объясняю. противоположных мысли, тяжело понять, да, как объединить две противоположных мысли. Если задумка Америки так сделать войну, и Россия так и эту подождите, войну подождите, участвует, подождите. значит она участвует в задумке Америки. Если это индивидуальное решение России, значит это задумка России. Так чья это задумка, давайте ж разберемся. Я даже кастрюлю снял, чтобы лучше вас воспринимать, с вашей по в свою. По, -по, вашим словам, по вашим словам, я же вам еще раз объясняю. Что Россия, Россия уничтожает натовскую технику, которая пришла на нашу землю? Ну так специально что? на нашу а землю это? завезла специально на нашу землю Америка завезла натовскую технику, чтобы спровоцировать и заставить Россию напасть на Украину, правильно? А кто сказал, что она на нее нападала на Украину-то? Кто сказал? Вы сказали? Ну а, на Украину никто не нападал. Во войны сейчас нет в Украине, да? Вы напали на Россию. Подождите, стойте. А как мы могли на территории Украины напасть на Россию? Как я могу сейчас на вас как... напасть, оставаясь в своей квартире? Вот я могу сейчас на вас напасть? Нет, вы, конечно, нет. Так чтобы мне на вас напасть, мне нужно вторг вторгаться в вашу квартиру. Вторжение в вашу квартиру это и есть нападение. Я понял. Вот смотрите, у вас есть брат? Нету. Нету, плохо. Ну, а родного нету, 5. а так есть мои побратимы, да. Я понял, про побратимых не, не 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 интересно. Не я не про интересно. родного. Вот. А у меня их пять. Вот смотрите, у меня есть, допустим, старший брат. Вот. Я пришел, пришел, допустим, на танцы, да, угу. и меня там начинали, начинают прессовать. И, возможно, даже побили мне морду. Mm -hmm. Я пошел к брату и пожалуйста Говорю, братан, блин, так и так вот эти козлы, блин, дали мне просраться mm -hmm. Братан разворачивается и приходит и начинает меня защищать. А вот тут, вот тут начинается самое интересное. А с той стороны приходит другой братан, еще там по, тоже карифан там с этим сам и начинает у них меситься. Так Знаете, подождите, подождите, подождите. Можно. С той стороны никто не пришел. Америка сидит у себя на своем континенте. Никаким образом никуда не приходит. Это Россия пришла, хорошо, там братья, без проблем. Америка же у себя дома, Америка не, не, тратит свои силы. Вы сказали, как Америка, сняли. Америка же не тратит свои силы. Кто, Нет, я пошел? понял, я понял. Вы сказали, сняли кастрюлю. Снял, и вот вы мне это не помогает. Кастрюлю, вы должны понимать про братьев. может, так вам, происходит? может, вы снимите вот эти вот очочки? Может, у вас блокируется сигнал? И из космоса, и мне он я плохо понял. передается, потому что вот блокирует понял, эта штука. Понял, я понял. Она не резиновая у вас, понял, что... она заземляет, мне кажется, заземляет вас. Да, нет, О, давайте попробуем, вот так давайте попробуем лучше, еще раз америка да, да. хотела развязать войну в украине затянуть в эту войну Россию привезла натовское оружие в украине россия на это спровоцировалась да. и пошла пусть даже как вы сказали но это прям вообще анекдот но пусть будет полторы тысячи россиян погибло так почему из-за того что хотела америка погибло полторы тысячи россиян а ваши олигархи нажились почему Я россия забъясняю. сделала то что хотела америка про братьев не подходит, потому что брат... Так, значит, она а значит... Брата. значит, это война задумка России. Наверное. Значит, это не задумка Америки. Я не знаю, я не разбирал. Подождите, это, это, задум... к... это кастрюляголовый украинец вас переубедил, получается? Нет, никак не Ну вот на, на видео был... видеозапись, И, под видеозапись, под протокол. Кастрюля а, головы украинец переубедил све э э ясный ум э э и прекрасного умного россиянина. Как так? Может, потому вы переубедили что? чем? А, смотрите, То, что смотрите, что вы смотрите, вы смотрите, народ, смотрите. Печи, снимайте, вы снимайте скорее Но эту не штуку, не снимайте не не эту не рад, штуку, она снимайте она эту штуку. это она блокирует. Смотрите. смотрите, смотрите, вы как только сняли эту штуку, вы со мной согласились. Как только одели, вы снова забыли все. Снимайте, скорее снимите. Снимите скорее, оно блокирует сигнал. Смотрите, вы только что сняли и со мной согласились. Как только одели, сигнал прервался. Я с вами согласился? Да, как? я вас переубедил, Чё? что это война задумка России. Чё? Ну хорошо, хорошо. Будьте вам в этих ваших мечтах и во снах. Хорошо, вы переубедились. Снимайте я чаще хорошо. этот блокиратор, он блокирует сигнал. Я Видите, вы сняли вы ответите, и все пошло. Когда перестанете утилизировать своих детей? Э -э Ага. Странный ну, вопрос. Странный вопрос. Да я понял, для вас все странно. Mm -hmm. Я сказал, когда костюм начинаете снимать, у вас почему-то раз и начинает просыпаться странность. Все а наоборот, а а вот, а вы, се... а вот вы сейчас, а как что? классический а классический а россиянин, что? вы с этой штучки снова несете ерунду. Снимите а? эту штучку, она блокирует вашу, я понял, ваш ваш светлый, Хорошо, чистый давайте, давайте. разум. Рассказывайте, как А вы еще смотрите просто... два, два слоя, два слоя <coughs> на глаза одели, чтобы правды не видеть. Ладно. Я понял, я говорю, кастрюля, Та зачем? Вот кастрюля головы украинец переубедил россиянина. Это было круто, Ты это убедил. было интересно. Да да да. Вот, да, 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 да. Но вы когда одеваете эту штуку, у вас задумка войны это американцы задумали. Когда вы ее снимаете, вы говорите, что россияне задумали. Вот. Вы по четным ее одеваете, по нечетным снимаете. Ладно, а что вы там понял. крутите? Что вы делаете? Интересно просто. Просто да пускай провоцирует, я не боюсь его. Чем мне его? Не, не, я уже все, провокация. О, интересно, интересно. Это круто. Все, я вас не отвлекаю. Но я понял. Пойду дальше. Не, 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 можете рассказать да мне. Да зачем? Просто... Я уже вас переубедил, я уже все сделал, я вас переубедил. Я я, все. я просто вас смотрел, Получилось... И вы все время людям Обманом, обманом, а, вы есть, меня даже смотрели, это хорошо, это хорошо. А что же вы не подготовились Но ко мне тогда? Один раз. Ну, будет а? видео теперь с вами, где я вас переубедил, вообще идеально. Да и вы меня не можете переубедить, как вы меня можете переубедить? Вот это золотые слова, давайте на них и закончим. Как вас можно переубедить? Никак, согласен, пойду дальше. Вы не можете перебедить только по одному. О, вы сейчас сняли, вопрос, я вас опять переубежу, потому что блокировка э, снята уже. Видите, вы ее сняли. Давайте. Ответьте мне на вопрос: когда перестанете убивать людей? Э -э -э -э, своих мы своих не своих не убиваем. Своих, Earth, мы, мы своих не убиваем, не своих не убираем, а тех, кого убивает украинская армия, это не люди. Вот и все. Люди так не делают. То, что делают россияне на нашей земле, люди так не делают. Это не люди, ваши, да? Да. Наших, наших людей убивают вот эти вот существа, вот, которые называют себя россиянами. Но они не люди. Вот. Их, их никто не убивает. Они сами пришли и они сами убиваются э, на нашей земле. Они убиваются на нашей земле. Знаете, что сделать, чтобы они не убивались? Взять и выйти с нашей земли. Вот. Но поскольку это задумка американцев, правильно же, а Россия это на поводке собачка у американцев, поэтому пока американцы России команду не дадут, россияне не выйдут. Россия, а Россия, зайдите на этот самый на Крым, дядь, посмотрите вас там выставленную на Крым. технику и поймете, чем занимается Россия. Она, я же вам же уже Хорошо, раз объяснил, два. Хорошо, посмотрю. Воспользуюсь Но вашим советом доходит, и пойду почему? дальше. До свидания. До свидания. Ух ты! А что так убедаете Да я, ну, я, вас убедаете, я вас переубедил, я вас переубедил. Я да самого, я понял, что самого накрученного да, да, э, смог что переубедить. Что мне еще. Показать, что -то -то, я показать. Я показываю лишь вас, а, а весь, весь перформанс вы создаете. Я лишь э, э, не, не мешаю вам. Вот и все, что я делаю. Давайте что-то на прощание Надо скажите и пойду дальше. Скажите что-то на прощание. Я вам еще раз говорю. Спасибо. Подходит. Підходить. Ого, друзі. І тільки що зрозумів, що я це навіть не записував, уявляєте? Але є стрім. Оце зі стріма треба буде вирізати.